Вот я сижу тут, монтирую, на часах час ночи, а никаких лайков не ставят. Неужели вам жалко поставить лайк нормальному ютуберу? Да, я не молстрой пока, но надеюсь, скоро все будет. Почему не ставите лайки? Почему не оставляете свои комментарии? Да, аватария, комментаторы хреновы. Ну ставьте, пожалуйста, комментарии, ставьте, пожалуйста, лайки.